Кто? Ничего. Кажись, едет кто-то. Это почта. Господи. Приходит же охота ездить в такую погоду. Дело казенное. Хочешь, не хочешь, поезжай. Чтоб ты пропала. Что ты знаешь? А то знаю, что все это твои дела, чертих, и метель, и почту кружит. Все это ты наделала. Бесишься, глупый. Я за тобой давно уж это заметил. Как поженился, в первый же день приметил, что у тебя сучья кровь. Ты перекрестись, дурень. Поди ложись. Ну вот. Ведьма, она и есть ведьма. Хоть ты жена мне, хоть и духовного звания, но я тебе на духу так скажу, да? Господи, да как же это? В прошлом годе под пророка Даниила метель была. И что же? Мастер греться приходил. Алексея Божьего человека реку взломал. Урядника принесло. Всю ночь тут проклятый с тобой калякал. А на утро как вышел я, да как взглянул на него, так у него под глазами круги и все щеки втянуло. А? В Спасовку. Два раза гроза была. И оба раза охотник. Охотник ночевать приходил. Я все видел. О! Краснее рака стало. Ага. Ничего ты не видел. Ну да. А эту зиму, под Рождество, когда день и ночь метель стоял, помнишь, писарь,
писарь предводителя сбился с дороги. И сюда? Сюда собака попал. И на что польстилась? Тьфу! На писаря. Стоило из-за него Божью погоду мутить. Ладно бы, красивый был. А то ведь... Фу! Сатана! Вот и теперь тоже. Не зря почту кружит. Покружит, покружит. И сюда принесет. Как только метель началась, я сразу понял твои мысли. Ну и глупый же ты, Савелий. Что ж, по твоему дурацкому уму, я не Насте делаю. Ты или не ты, а токмо я замечаю, как только в тебе кровь начинает играть, так и непогода. А как непогода, так и несет сюда, кого не наесть. Стало быть, ты? И глупый же ты, Савелий. Когда папенька живы были и тут жили, то много разного народа к ним ходило от трясучки лечиться. И из деревни, и из выселков, с армянских хуторов. Почитай, каждый день ходили, и никто их бесами не обзывал. А к нам, ежели кто раз в год не Насте погреться заедет, так тебе глупому и диво. Сейчас у тебя и мысли разные. А почему не старики идут? Или косолапые какие? А все, молодые ночевать идут. Ладно бы только грелись. Кто ведь черта тешит? Что ты пристал ко мне, окаянный? Что ты пристал ко мне? Смола. А то и пристал, что ежели нынче ночь опять случится, что завтра же на рассвете отправлюсь к отцу Никодиму и все ему объясню. Так и так скажу, отче Никодим, извинись великодушно, но она ведьма. Желаете знать почему? Извольте. Так и так. Эй, горе тебе, баба! Не только что на страшном судилище, но и в нашей земной жизни наказана будешь, да? Ради бога, пустите погреться! Кто тут есть? Делайте милость, с дороги сбились. А кто вы? Почта. Ну вот, ну глядишь ты мне. Thank you.
собачья жизнь. Чуть было не пропал. Фу, если б не ваш огонь, не знаю, что и было бы. Чума его знает, когда все это кончится. Конца и края нет этой собачьей жизни. Куда заехал? На Гуляевский бугор. В имени генерала Калиновского. Далече. Далече. Может, с дороги чаю покушаете? Ну что, не досуг чаи распевать. Вот минуточек 10 немножко посижу, да и поеду, а то по почтовому поезду опоздаю. Только сделайте милость, дорогу покажите. Покажите. Наказал Бог погодой. Вы-то сами, кто тут будете? Мы, тутошние, при церкви, из духовного звания. Вон мой муж лежит. Савелий, встань, иди поздоровайся. Тут раньше приход был, а года полтора назад его упразднили. А ну, конечно, когда господа тут жили, то и стоило приход держать. И люди были. А теперь сами понимаете, чем духовенству жить, когда самая близкая деревня Марковка, да и та за 5 верст. Савелий теперь за штатное и за место сторожа. Ему споручено за церковью глядеть. А чем же вы живете? А при церкви есть сенокос и огороды. Только нам от этого мало приходится. Дядькинский отец Никодим, за ведущие глаза, служит тут на Николу Летнего, да на Николу Зимнего. И за это почти все себе берет. Заступиться некому. Замужем давно? С прощенного в воскресенье 4-й год пошел. Тут раньше в дичках мой папенька были. А потом, как пришло время помирать, они, чтоб место за мной осталось, поехали в консисторию и попросили, чтобы мне какого-нибудь неженатого дичка в женихи прислали. Я и вышла. Стало быть, он одной хлопушкой 2 мух убил. И место взял, и жену взял. Вот собачья жизнь. И лихому татарину такую жизнь.